Внезапный подземный толчок магнитудой 7,8 посреди белого дня заставил содрогнуться Филиппины 8 июня. Сейсмологи оценивают масштабы угрозы и высоту вероятных волн цунами. Специалисты сначала оценили магнитуду землетрясения в 8,2, но впоследствии скорректировали цифру до 7,8. Это очень большая цифра, поэтому геофизические службы Филиппин и соседней Индонезии мгновенно объявили тревогу из-за возможного цунами. Местные жители начали спешно покидать свои дома, опасаясь худшего. Эпицентр землетрясения зафиксировали примерно в 25 километрах к юго-западу от филиппинского муниципалитета Буриас на глубине 35 километров. Мощные колебания Земли напугали жителей большого города Давао, а также жителей индонезийских провинций Северная Сулавеси и Северная Малуку. Эпицентр событий пришелся на остров Минданао. Уже известно, что в городке Алабель во время торжественной церемонии поднятия флага было повреждено здание полиции. Немедленных сообщений о жертвах не было, но некоторые люди потеряли сознание. Тихоокеанский центр предупреждения о цунами уточнил, что у некоторых берегов Филиппин высота волн может достигать угрожающих 3 метров, тогда как для побережья Индонезии и Малайзии прогнозируют волны высотой до 1 метра. Tumba siya? Hindi lang. Pasok, oh my God! Hindi yun. Oh my goodness, Lord, sana puto nilang walang pasok. Sana walang nasugatan.
Ay, Diyos ko, Lord! Yawa. God. Nahuklo na jud, Lord! Lord, nahuklo na jud! Lord, nahuklo na jud! Nahuklo na jud! Nahuklo na jud ang building, Lord! Nahuklo jud ang building, Lord! Lord! Ala! Lord, nahuklo ang building! Nahuklo! Don't panic! Ala! Ala ka, Lord! Nag-uyog pa dun gihapon! Nag-uyog pa! Ala ka, Lord!